Вы уже должны знать, что мы подразумеваем, говоря, что объект имеет скорость, и то, что мы подразумеваем, когда мы говорим, что объект находится в постоянном движении. Если нет, вам сначала стоит проверить вот это видео. В этом видео мы рассмотрим, как скорость объекта зависит от действующих на него сил. В физике у нас есть три фундаментальных закона движения, созданные сэром Исааком Ньютоном еще в 17 веке. Сегодня мы рассматриваем первый закон движения, иногда называемый законом инерции. Первый закон Ньютона гласит, что объект будет оставаться в покое или в равномерном движении по прямой линии, если на него не действует несбалансированная сила. Но что на самом деле это означает? Во-первых, это означает, что когда объект не движется, он будет оставаться в покое, пока на него не воздействует неуравновешенная сила. Это утверждение также говорит нам, что объект будет оставаться в равномерном движении по прямой линии, если на него не воздействует несбалансированная сила. Взгляните на этот мяч. Когда ребенок пинает мяч, на него действует несбалансированная сила, изменяющая скорость шара и заставляющая его двигаться. Но когда он катится по земле, шар замедляется и в конечном итоге останавливается. Поскольку шар замедляется, мы можем сказать, что его скорость меняется. По первому закону Ньютона это означает, что мяч испытывает неуравновешенную силу. В этом случае сила трения противодействует движению и в конечном итоге останавливает мяч. Обратите внимание, что на мяче нет передовой силы, она больше не пинает мяч, так что есть только обратная сила трения, которая замедляет мяч до упора. Посмотрите на показанную схему самолета. Если тяга двигателя равна силе сопротивления, он будет двигаться вперед с постоянной скоростью. Самолет будет лететь на непостоянной высоте, если его вес будет уравновешен подъемной силой крыльев. У нас равномерное движение. Если самолет хочет двигаться быстрее и увеличить свою скорость, то нужно увеличить силу тяги, толкающую самолет вперед. Тяга становится больше, сила сопротивления воздуха и создает несбалансированную чистую силу. Самолет теперь ускоряется, больше не двигаясь с равномерным движением. Тяга увеличивается со скоростью, так что очень скоро у самолета появятся сбалансированные, но большие силы снова, и его скорость останется постоянной, но выше, чем раньше. Количественно мы можем найти чистую силу любого объекта, учитывая размер или величину и направление каждой силы, действующей на объект. Это может помочь вам нарисовать силы самостоятельно. Взгляните на этот пример, который показывает три силы, действующие на объект. Две вертикальные силы равны и противоположны, поэтому взаимно нейтрализуются. Однако горизонтальная сила не имеет противодействия, и поэтому остается неуравновешенной. Это означает, что чистая сила будет действовать вправо и будет иметь величину горизонтальной силы. При определении полезного усилия рекомендуется рассмотреть горизонтальное и вертикальное направление отдельно в конце. Эти направления можно сложить, чтобы получить диагональную силу. Вы можете думать, что эти силы немного похожи на точки на компасе, если сложить вместе северо-восток. Предполагая, что силы равны, мы получим результат северо-восток. Теперь попробуйте вы. В каком направлении, как вы думаете, будет результирующая сила? Приостановите видео и попробуйте. Эта сила получается путем рисования линий параллельных силам, чтобы сделать параллелограмм или прямоугольник. Во-первых, нам нужно найти результирующую горизонтальную силу, подобную этой. Затем нам нужно нарисовать линии, параллельные силам, чтобы построить результирующую силу. Получилось ли у вас правильно? Напомним, первый закон движения Ньютона – закон инерции. Объекты будут продолжать делать то, что они делают, когда они не испытывают чистой силы. Они будут продолжать двигаться с равномерным движением или оставаться неподвижными, если на них не действует неуравновешенная сила.
Эта неуравновешенная сила заставит их изменить свою скорость или направление, которое зависит от величины направления чистого усилия. Вы хотите посмотреть, как мы рассчитываем эти чистые силы? Тогда посмотрите наше видео о втором законе движения Ньютона. Если вам понравилось, поставьте этому видео лайк и не забудьте подписаться. And don't forget to subscribe. Comment below if you have any questions. Why not check out our FuseSchool app as well? Until next time.